Мы остановились на разгоне. Мы остановились на том. На чем мы остановились? А, точно, мы смотрели про инфо-цыган видео. Точно, точно. Я хочу его поймать до того, Премьера сегодня. Чему тогда обучают эксперты по мышлению? Правильно мыслить? А кто знает, как правильно, а как нет? Или, в принципе, они учат мыслить тех, кто не умеет этого делать. Но тогда, если ты не умеешь мыслить, то тебе явно нужно обращаться не к специалисту из инсты. Этим вопросом задалась не только я, но и мои зрители. Расскажите про секту наставников по состоянию. Они как пирамида набирают людей за 1,5 миллиона рублей и учат, как работать с мышлением. Лидер Карина Исхакова. Очень интересно посмотреть про нашумевшую за последнее время Карину Исхакову. Как понимаете, эксперт очень популярный. Пришлось даже воспользоваться всемирной паутиной, чтобы понять, Я смотрю чат. кто это. Запросы в интернете по данной персоне держатся на 3 китах. Мошенничество, наставничество, разоблачение. Эффект. Но это норма для экспертов по мышлению. Мне нравится эффект. Карина Исхакова. Эффект. Разоблачение. Но это Какой сейчас же норма от этой Карины эффект? для экспертов по мышлению и деньгам. Я ж правильно понимаю? Правильно, блядь. Запросы на ютубе тоже дают понять, что человек серьезный. Сегодня, как вы могли заметить, показатель успеха и экспертности — это купить подкаст у Косенко и его коллег. Зачем? Я уже рассказывала в прошлых выпусках. Ну, чтобы после рассказа о том, насколько они успешны, люди бежали за кредитами, чтобы купить у них наставничество за 1 000 000 рублей. Как работают мои подкасты? То есть вот я как, знаешь, как телепорт в такой вот... Мир, где, ну, твое лицо начинает быть узнаваемым. Тебя начинают звать там на всякие другие Да ну нахуй. подкасты, интервью, Ебать. конфы, там все такое. Вот мы сейчас с тобой подкаст снимаем. Вот подкаст мы можем снимать, переживать по поводу чего-то, а можем снимать и думать, это подкаст мы снимаем на 100 миллионов просмотров. Проверка. $165 000. Карина в 23 купила кассету. 165 000. Почти. То есть он точно залетит на 100 миллионов просмотров. Просто потому, что здесь будет что-то такое, как бы, что людям будет невероятно интересно. Да. Подкаст получился действительно невероятно интересным. Натерла мозоль, пока записывала инсайт в калькулятор. Это, если кто не понял, та, с кого началась вся эта пирамида. Наставники, которые были в прошлых выпусках, это как раз ее ученики. Наконец мы добрались до босса. Ну а чтобы пройти этого босса, мне понадобится ваша поддержка в виде, конечно же, лайка. Вот, все нажал, Спасибо видели? всем, кто Пальцем. поставил. Ну и также подписывайтесь на канал, если еще не подписаны. Предполагается, что, посмотрев этот подкаст, за который участник платит 10 миллионов, вы воодушевитесь рассказами эксперта и захотите, чтобы этот человек стал вашим учителем. Я занимаюсь наставничеством, и я работаю только с девушками. Я помогаю девушкам, причем, когда я только начинала, я работала с парнями тоже, и ко мне приходили предприниматели. Суть в том, что я помогаю людям зарабатывать больше на том, что они умеют хорошо. Рассказывает красиво. Но, как мы с вами уже знаем, часто бывает так, что человек отдает 1 000 000, потом выясняется, что он не может врать людям, и, как следствие, зарабатывать на наставничестве тоже не получается. И он просит вернуть свой 1 000 000 обратно, так как ему нечего кушать. Реакция наставников в этот момент. Да мне на это насрать, мразь! И таких, кто что-то умеет делать хорошо и научился зарабатывать больше благодаря Карине, собралось уже немало. Ну, типа, у меня вот 57 человек на последних 3 потоках было. Из них у одного человека не было результата. Все остальные там типа 1 000 000 плюс и так далее. Вот, ну то есть космические результаты. 1 000 000 плюс — это она про узбекские суммы? Не знаете? Ну, я знаю, что... Нет, не знаю я. Я не хочу там
что-то и говорить У надо. меня есть лучшая подруга, я сама с Уфы, мы еще оттуда дружим с ней. И, короче, она работала в медицинском, зарабатывала 50 тысяч. Когда я начала вот во всем этом вариться, Бля, челу просто похуй. Вот чел продает подкасты, поняли? Он продает подкасты всяким там инфобизнесменам, инфо-цыганам и всем остальным. Ему просто похую вообще. Вот ему просто принесли деньги, он вот позвал операторов, они просто микрофоны поставили, подключили, он просто сидит, вот, ну, кофе пьет, блядь, вот просто сидит. Ну, я продавал там, ну, да, и у меня вот плюс миллион просто сидит. тысяч, когда я начала Ага, вот во всем да. этом вариться, зарабатывала 50 тысяч, работала в медицинском, зарабатывала 50 тысяч. Когда я начала вот во всем этом вариться в онлайне, она говорит, типа, что ты там делаешь? Я ей провела разбор, продала. И в итоге она со мной уже 1,5 года, и сейчас выросла там до 7 примерно миллионов, и купила Блин, не, квартира палевна. Скажу, что машину купила. машину себе в Сочи, кабриолет, первую. Не знаю, как у вас, а у меня таких историй спирает дыхание. 24-летний наставник учит предпринимателей, которые после ее наставления Бля. делают космические результаты. Гордость берет, что у нас есть такие люди. Помощь наставника-предпринимателя, она, знаете, разная бывает. Но первым делом базированная база. Если ты зарабатываешь до 300 тысяч, что делать? Пойти куда-то учиться. Да, делать действия. Просто делать действия. Ну, это очень сильно. Как бы. Ты отдаешь миллион за наставничество, задаешь вопрос наставнику, а что мне теперь делать, чтобы стать богачом? Ответ наставника. Делать действия. Просто делать действия. Ребят, честно, до слез. Делать действия. Это вроде банально, но ведь так базировано. Глубоко, Жаль, да. что я до этого сама не додумалась. Но на этом помощь по заработку не заканчивается. Двигаться, Следующие темки. советы полностью оправдывают стоимость обучения у Карины. Представьте ситуацию. Вы покупаете наставничество у наставника, эксперта по деньгам, который дает вам задание на пути к этим самым деньгам сходить в спа. Мой фокус работы именно с этим. На 80% мы работаем с головой, с мышлением, с какими-то отлетевшими темами. Я там отправляю девочек в спа, после этого к ним деньги прилетают. Хотя до этого они там пытались работать, у них ничего не получается. Я говорю, супер, тебе задание, ты идешь в спа. Всем спасибо за просмотр, у меня срочные дела. Выключай. Алло, спа? Если после похода в спа на вас не посыпались деньги, Охуенно. как на ученицу Карины, выход есть. Пойте. Я прям ей на зуме даю задание спеть песню, там было больше 100 зрителей, и она встает, открывает текст «Маленькой елочки холодной зимой» и начинает вот таким дрожащим голосом просто эту песню петь. И в итоге на следующий день она делает 4 продажи по 250. А она 2 недели уже в наставничестве, результат практически никакой не сделала. Все уже там заработали свои первые деньги, там 1 миллион плюс, а она никак не может пробить. Мы говорим, все, идешь в людное место, и от всей души, минуты 2-3, а не просто припевчик, громко, с интонацией, с выражением поешь песню. В месте, где как минимум 30 человек. И они не идут мимо, они сидят. Мы дали ей это задание, она пошла на доверие, все-таки сделала. В этот же день она заработала 700 тысяч рублей. Блять, с какого хуя, как это связано, ебаный в рот? Ну как это связано, блядь? Где история того, как эти деньги пришли, блядь? Может, она до этого, нахуй, была золотодобытчиком, нахуй, это ее стандартная зарплата просто ей капнула. Ну, блядь, спела она песню. Но откуда деньги взялись, ебаные наставники? Откуда деньги, блядь? Реакция Саши полностью характеризует весь этот пиздец. Она меня видит, смотрит. Оп! Надеюсь, не наставники, блядь. Который несет полнейшую ахинею, которая ей просто приходит в голову. Люди ей вторят, думаю, что это О, что-то Лёха, здорово. сакральное, что это то, что изменит их жизни. Скажи, я признаю и принимаю все те свои реинкарнации, когда я была спящей красавицей. Это вообще пизда. Это вообще пизда просто. Я охуел от этого, когда это увидел, блядь. Я видел это в интернете уже. Я признаю все свои реинкарнации, где я была мужчиной с топором. Я признаю все реинкарнации, где я была спящей красавицей. Когда я была памятником, когда я была русалкой, когда я была жар-птицей. Наконец-то я могу быть собой. Короче, можете не платить мне миллион, я вам за лайк расскажу, как выбраться из финансового застоя. Значит, приходите в торговый центр, поднимаетесь на фудкорт, ищите, где там скопление людей, примерно 30 человек. Но важный момент.
Нужно, чтобы они сидели. Если будут стоять или идти, не разбогатеете. Встаете на стол и начинаете петь песни. Все. Сука, вдруг разбогатею, а хули, блядь, нет? Может, я просто, блядь, не верю в это дерьмо? Город раскалится на мириады зеркал. Рвутся в любовных пожарах петарды сердец. Стенка за стенкой, душа за душою тоска. Тянет в болотную топь заколдованных мест. Я же тебя никогда никому не отдам. Пело сердечко и плакали гордые льды. Наши тела бы могли отыскать по следам, если бы мы не забыли оставить следы. Дайте белые крылья, я утопаю в омуте. Через тернии и провода в небо только в нем учится. Тучкой маленькой обернусь и над твоим крохотным домиком разрыдаюсь косым дождем. Знаешь, я так соскучился. Знаешь, я так соскучился. Знаешь, я так соскучился. Я так соскучился. Знаешь. Пиздёж. Вот теперь научно подтверждено, что пиздёж. Ждите гостей. Я помогаю там, типа, экспертизу, типа, зала, типа, очень круто, ну, типа, у меня вообще тогда ничего не было. Эта штука, типа, ну, типа, мой фокус работы, именно спрашиваю, типа, про ее инсайты, даже, типа, какие-то инсайты, там, типа, трансформации. Сказали, что, типа, там много активности, типа, что-то старое отмирает, что, типа, блин, что за хрень происходит? Я и снова, типа, страдаю, стою. Типа, снова какая-то боль, и вот разрешили, типа, в легкости. Ну, типа... Что самое интересное, свои миллионы экспертный профессионал заработала именно на продаже подобных советов, а не на выполнении заданий по типу сходить в спа или спеть песню маленькой елочки. Ты работаешь инфобизнесменом. Да. И ты учишь других людей, как строить инфобизнес. Да. А сколько ты зарабатываешь? За прошлый год вышло больше 200 миллионов, я точно не считала еще пока что. В этом году я планирую сделать 1 миллиард, уверена, что 100% это получится сделать. Я думаю, можно сразу 1 триллион попробовать. Почему нет? Человек инфобизнесменом работает, старается, нетривиальные задания придумывает, на подкаст Косенко за популярностью приходит, говорит, что ученицы делают космические деньги. А потом эти ученицы с космическими результатами берут в долг 5 миллионов, чтобы тоже попасть на подкаст Косенко. Я же привлекала инвестиции, чтобы зайти к себе. Да, типа я... не буду. У меня вообще было 0 рублей 38 копеек на карте. Ну, мы все ученицы Карины Исхаковой. Да. Она такая первая к тебе пришла. Мы такие, я тоже хочу, и я хочу, и я хочу. И Надя к тебе тоже пошла примерно тоже Надя, с нулем, привлекала.
Серьезно? Ну, Надя тоже привлекала деньги на подкаст за один день. Ну, это те самые ученицы, которые после обучения покупают Cartier и квартиру в Дубае. После Исхаковой сделала запуск на 25 миллионов. После Исхаковой выросла до 53 миллионов в месяц. Но в реальности потом оказывается, что они занимают деньги на рекламу у Косенко, чтобы хоть кто-то купил их экспертность. А что все они, чем они занимаются в основном? Они продают свою экспертность. Есть девочки, кто в Я не понимаю, как это работает, сука. Я не понимаю, как это работает. Почему эксперты продают возможность продавать экспертность другим экспертам? Блять, ну как? психологии шарят, в коучинге там и так далее, там помогают людям с этим, с подсознанием работать. Эксперт называет себя наставником, который продает наставничество другим экспертам, которые обучают профессиональной экспертизе будущих наставников. Ты настолько людям дашь ценность, свой опыт, что эти 20 человек переформатируют твои знания, что-то добавят от тебя и пойдут еще помогут людям, и еще. И да, это как бы пирамида, но это пирамида типа любви, по сути. Мы масштабируем любовь. Это пирамида любви. Мы масштабируем любовь. Ясно. Так и запишем. Причем это нифига не шутки. Вот что пишут ученики Исхаковой. Купила наставничество за 1 миллион. Полный разрыв. Карины Исхаковой я снова иду в абсолютное для себя расширение. Это самое дорогое обучение, которое я когда-либо покупала. Хочу еще сильнее прокачать себя как наставник. Вчера закончился 3-й день предобучения. В шоке от того, что получила. Полный разрыв шаблонов, никаких контент-планов, никаких триггеров, никаких продаж через боли, как учат на курсах. Все через любовь. Всей душой чувствую это, что я так долго искала. Тоже провела несколько индивидуальных наставничеств. Результаты удивили даже меня. Теперь готова дать пользу еще большему количеству людей и собрать групповое наставничество. Разрыв шаблонов. Все через любовь. И уже спустя несколько дней обучения они проводят индивидуальные наставничества. Моего расширения коснутся все... Кто войдет в ближайший поток. Это будет мощно. Работаем месяц, вводим вас на новый уровень заработка и жизни. 1 месяц наставничества плюс 11 месяцев поддержки. Результат: начнете меньше работать и больше зарабатывать. Кому подходит групповое наставничество? Эксперты, которые хотят выйти на 1, 2, 2, 3 в легкости и не так, как принято в инфобизе. Наставники, которые хотят масштабироваться. Предприниматели, которые делиться готовы своим опытом. Всем, кто хочет стать наставником и нести пользу людям, передавая свой опыт и знания, но не знает, как начать, где брать клиентов. Берут только девушек. Кто попадет в ближайший... Блять, пацаны на эту хуйню не ведутся, что ли? Я не понимаю. 2-й раз уже. Все берут только девушек. Девушка пришла к наставнику на наставничество, чтобы та помогла ей больше зарабатывать. А спустя 3 дня она запускает свое наставничество и уверяет, что сделает... Наверное, девушкам проще поверить в сказку, потому что девушки, они более эмоциональные как бы существа. Их можно на каких-то эмоциях как будто бы, подловить. А пацаны не более прагматичные такие. Они такие типа, ну и чё? А как я деньги-то сделаю? Ну ладно, окей, а деньги я как сделаю? Типа, а девушки им такие типа, девчонки, вы все сможете, вы, блин, я вижу в вас, в ваших глазах эту любовь. Других крутыми наставниками. Нет слов. Одна любовь. Это действительно новая пирамида. Люди обещают научить круто зарабатывать на том, что у тебя хорошо получается. Ты отдаешь 1 миллион, но спустя неделю после обучения ты становишься точно таким же наставником, который точно так же ищет тех, кто поверит в то, что ты умеешь выводить на новый уровень дохода. Ну да, это пирамида, кстати. Охуеть. Ну, турка же. Естественно! Результаты как раз классные. Потому что мы сейчас по этой схеме идем, и люди, правда, не понимают, сколько это времени, сколько это усилий. За одним столом собрались топовый наставник наставников, кандидат в президенты и кандидат в кандидаты в президенты. Продолжите анекдот в комментариях. Знаю, что многие не сидят в инсте после блокировок и не знают, что там происходит. Держу вас в курсе, происходит там полный трэш. Не благодарите. Относительно недавно, хотя по факту уже как год, но сейчас более активно, стали популярны так называемые лоты. Например, за 3 миллиона вы сможете снять совместный рилс с Артемом Чекалиным. За 9 миллионов вы сможете поужинать с Сергеем Косенко. Но с 25 миллионов Лерчик пройдет детектор лжи. Ну, в общем, на что потратить денежки всегда найдется. Так, следующий лот — это гиф на
одного человека вы проснетесь знаменитым. Вот цена, всего одно место, вот контакты. Есть лоты и поинтереснее. Например, за 100 тысяч можно было купить ночь с блогершей. Вы ставите ставку в сторис, сколько вы готовы заплатить за ночь со мной. Стартовая ставка 100 тысяч рублей. Теперь вместо дорогостоящих покупок квартир и машин можно... Но здесь вообще вопросов никаких к ней. Вообще никаких. Вот здесь вообще никаких вопросов. Это не воздух продается. тратить деньги на покупку лотов у блогеров. По-моему, это круто. Появилось больше выбора, на что брать очередной кредит. Вот, например, Надин Серовский выставила лот, купив который, вы сможете закрутить с ней роман. Причем цена приятная. Всего 15 миллионов. За деньги вы теперь с блогером можете делать все, что захотите. Дело в том, что Надин устала встречаться бесплатно. И благодаря своей популярности делать своих парней медийными. Поэтому подумала и решила. А почему бы не делать из них новоиспеченных инфо-цыган за деньги? Почему инфо-цыган? Да потому что все, кто попадал в ее окружение, перенимали ее пример и тоже начинали разводить аудиторию. Такого на рынке не было еще никогда. Блять, вот каждый, кто нахуй что-то продает, начинает со слов, блять, это уникальная история. Такого еще никто не делал. Мы первые в том, что мы создали, блять. Каждый, кто делал до этого, не знал нашего, блять, секрета. Каждый, блядь, продается этими словами. Когда они появлялись в моем поле, как-то так автоматически получается, и мне это не составляет никакого труда. Я не знаю, как я это делаю, но их сразу же узнают все, даже если не знал о них никто. Они вырастают в деньгах, на них идет трафик, и поэтому я подумала, а че-то я делаю это бесплатно? Будущий милый, я расскажу всем о том, какой ты у меня прекрасный, но сначала поскрываю твое прекрасное личико, а потом мы наделаем с тобой кучу детей, контента. Введу тебя во все тусовки, дам все контакты, неминуемо вырастешь в деньгах и популярности, а тебе узнает и полюбит мир. А потом мы больно расстанемся. История, которая гарантированно заставит тебя плакать. Мне кажется, или суть пиар-романа в том, что никто не знает, что это пиар-роман. У людей должен появиться интерес, потому что это твой возлюбленный. А когда все знают, что это игра актеров Погорелого театра, то вряд ли кому-то это будет интересно. Хотя, а чё-то я, если люди продолжают быть на нее подписанными и покупают ее курсы. Да. Но в целом идея забавная. Интересно, что они в следующий раз придумают и насколько далеко готовы зайти в гонке за деньгами. После недавней истории с Инной Тляшиновой, охранники которой напали на журналиста, она была вынуждена прекратить сходки у себя дома и бежать в Дубай, так как Следственный комитет решил проверить ее деятельность. Так вот, в Дубае она решила себя не ограничивать и пустилась во все тяжкие, снова навалив кринжа. Точнее, как скажут адепты, поделилась новым инсайтом. А вы знали, что есть денежный кашель? Да, денежный кашель. На этот раз. Ну почему, блядь? Ну почему, блядь? Да, вы не ослышались. Когда-то давно, когда я вела еще только трансляции, я стала замечать, что в момент, когда идет продажа, то есть когда нужно продавать, говорить, сколько это стоит, какие курсы есть, я по какой-то причине всегда начинала кашель. Большинство людей делают так. Все дело в том, что когда человек продает высокочековые продукты или что-то, условно говоря, дорогое, психика его поднимается на 4-й слой подсознания, то есть в область сердца. Если у человека там есть подавленность, он начинает кашлять. Психика, ебать, поднимается. А почему она в коленях, блядь, психика у тебя? Как психика поднимает? Да ебаный в рот. Алло. Дежурная служба. Да, товарищ старший лейтенант, здравствуйте. Скажите, пожалуйста. Марсель пишет в ее случае на 7-й слой. Вы выезжаете в каких случаях на происшествие? А если в вашей системе координат это the best как-то дорого, или вы продаете большому количеству людей? В вашей системе координат это the best как дорого. Кто-то вообще понимает, что тут происходит? То площадь 4-го этажа недостаточно, и психика пытается через кашель ее расширить. Я попыталась найти хоть что-то. Так. 4-й этаж в человеке.
Первый этаж — это звериное в человеке, то, что осталось в нас от обезьяны, это биологические потребности, а также ряд инстинктов. Второй этаж — это социальное в человеке, то, что регулируется в нас обществом, это традиции, мораль, речь, язык, табу, культура, религия, идеология. Третий этаж — это личностное, персональное, то, что мы создаем в себе сами путем противостояния как обществу в виде консервативности, враждебности ко всему, что отличается от серой массы других людей. Четвертый этаж — это идеальное. Некий образ в голове, тот сияющий и прекрасный идеал, который заставляет личность в нас просыпаться и бороться против своей биологии и против общественного консерватизма. То есть четвертый этаж — это, по сути, продолжение третьего этажа. Они не могут существовать друг без друга. Без идеального не просыпается личность. Без личности некому по-настоящему любить идеальное. По поводу денежного кашля все тщетно. Инна сама это все придумывает. А люди... А что люди? Благодарю. Интересная техника. Работаем над собой и дышим. Круто. Сразу как увидела, оплатила не... Бля, у меня вот такие аккаунты в чате, это какие-то боты ебучие всегда. Типа, Вероника, 15 миллионов на медийности, Алена Дар, исцеляющая душу, Александр Иванов, консалтинг, 18+, Павел Думбрау, 200 миллионов на ВБ. Вот я таких просто сразу, Сиджей, вот видишь, вот таких сразу нахуй вырезай. Не может быть таких у нас в чате вообще людей. Это какие-то нахуй эти. Думая. Действительно, в этом деле лучше вообще не думать. Мозг явно лишний орган в этой цепочке. Итак, если вы хотите продавать на большие чеки, записывайте. Что нужно сделать? Так. Прямо сейчас представь себе идеальную картину своей жизни. Идеально, сколько ты зарабатываешь, как ты живешь, где ты Сколько ты весишь, нахуй. живешь, с кем ты живешь. Просто представь это в визуальном образе. И ты почувствуешь, что в области сердца у тебя происходит такой симптом, некое давление. Я зарабатываю $3 миллиарда. Я живу на пляже, в личном особняке с вертолетом. Возьми, ляг на спину. Дыши в ротик. Потом перевернись, стань на четвереньки. Плечи чуть-чуть ниже. Просто покашляй. Все понятно. Это не все. У нее в Дубае реально фантазия не на шутку разыгралась. Обращали ли вы внимание, что бедные и богатые дышат абсолютно по-разному? Уверена, что нет. В чем заключается фокус? Саня на 58 этаже пишет. Фокус. Человек, который постоянно переживает о своих деньгах, что ему завтра поесть, у него кредиты, долги, у него еще куча всяких заморочек, он дышит абсолютно по-другому. Как она рада, когда она об этом говорит. Человеку нечего есть, у него кредиты, долги, блядь. Просто вот, смотрите. Заключается фокус-покус. Человек, который постоянно переживает о своих деньгах, что ему завтра поесть, у него кредиты, долги, у него еще куча всяких заморочек, он дышит абсолютно по-другому, потому что тело вырабатывает кортизол и адреналин и блокирует дыхание мышечным панцирем. И это приводит к тому, что человек падает на первый слой подсознания, у него начинают быть низкие герцы. Кортизол, адреналин. Кортизол, адреналин и мышечный панцирь — это то, что, когда Марсель учился в медицинском, там на первом курсе сразу проходит. У него начинают быть низкие герцы. У него начинают быть низкие герцы, вот это вот. Маленькая волна, то есть от того, как он подумал, до того, чтобы Вселенная ему это сделала, проходит огромное количество лет.
чтобы вселенная реагировала быстрее, всего-то нужно дышать на богатом. У богатых совсем по-другому. Из-за того, что их гормональная система вырабатывает другие гормоны. Так. Какие? Так. Нет кортизола, практически нет адреналина. Что, блядь? Почему нет? Они дышат глубоко и медленно. Вы слышали? Оказывается, у богатых не бывает стресса, и они не знают, что такое адреналин. Хотя, если за богатую прослойку брать тех, кто лежа на диване продает курсы, то это да. Спасибо вам, Инна, за инсайты. В следующем уроке ждем информацию по денежной боли в животе и денежному стулу. Это просто пиздец, нахуй.